Судя по расписанию, через 10 минут начнется мой сериал. О! Рыч, я же всего лишь попросила банков припугнуть Мирона. Сейчас лежит в коме, что вы натворили? Не надо все валить на Ванго. Это была твоя идея, Люстр. Сынок, переключи-ка канал. Да блин, опять я! Давай. Сыто. Георгий, прошу. Громкость добавь. Настоящего мастера. Так, Володя, давай бери антенну и лезь на крышу. А то я уже не понимаю, что с Жади случилось. Пусть в твои окна смотрит беспечный розовый берег. Володь, повыше. О, Галь, и сколько мне тут на крыше стоять? да недолго. У меня всего-то 2 серии, каждая по 1,5 часа.